Шановні друзі, ми повертаємось на НСК Олімпійський і нам зараз, чесно кажучи, дуже важко працювати. Справа в тому, що ми практично один одного не чуємо. Ви чуєте, що я говорю чи ні? Чути так? ми е, е, так, в принципі, вгадуємо більше. Зараз е, закінчився матч. Розіграшу Кубка України, Київське Динамо в серії після матчових пенальті обіграло Донецький Шахтар. І зараз за нашою спиною відбувається церемонія нагородження. Церемонія нагородження насамперед власне, нагородження фіналістів цього турніру, команда, що програла Донецький шахтар в серії після матчових пенальті, ще раз нагадаю, поступився київському Динамо. Прикра частина цього матчу для гірників, для капітана Дар'я Серни, для головного бійця команди Олександра Кучера. Ну, але це футбол. Віктор Грачов, Олександр Севидов, Нагадаю, друзі, експерти нашої студії. Віктор Олександрович, ну ви хвилювались, переживали дуже сильно. Зараз як вам дивитися ці кадри, відчуття які. футбол, ничего не сделаешь, что-то должен был победить сегодня. У Шахтера был шанс, прекрасный шанс. Два запаса, два, два 11-метровых удара и ни один не использовали. Так, в футболе, говорят так, команда сама виновата в том, что сегодня не завоевала кубок. Поэтому все претензии только к тем футболистам, которые исполняли сегодня завершающие стадии. Тайсон и Ракитский, ну и Гладкий, конечно. Но в основном я думаю, проблема в том, что э, уже вот все, кубок вроде бы в руках, но надо же играть до конца, надо забивать мячи идти. Ну, из двух один забьем. Вот один забили, два не получилось. Шавковский чудо сотворил. а пятого у меня такое впечатление сложилось, что он после отбитого мяча и с запасом два мяча, он э, не стал... Э, Та на 11-мітрові удари і так більше по большому счету не допомог команді. Команда сама виновата в тому, що проиграли. не забивши два м'яча. Сложно. Олександр ж дійсно здавалось, уже кубок в руках футболістів Донецького Шахтаря. Ви поговорите з тим, що сказав Віктор Олександрович. Самі програли, вже от не себе в цій ситуації. Я не думаю, что они переоценили себя. Знаете, сейчас не хочется говорить о «Шахтере». Сейчас хочу сказать, поздравить «Киевское Динамо» с золотым дублем. Они заслужили. Это их год. 2015 год – это год «Киевского Динамо». Поэтому я еще раз их поздравляю. Ребята сделали все, что могли. Футболисты «Шахтера» выложились сегодня тоже исходя из последних игр чемпионата, мы думали, что будет немного хуже. Но э футболисты шахтера отдали на поле все единственное что конечно вот в этой лотереи я обратил внимание что уже за два удара до конца как оказалось мир чалуческу ушел из вот этой шеренги ребят где они стояли все вместе видимо он уже почувствовал что победа после спора в два мяча победа от шахтера сегодня уплывает поэтому ну я хочу пожелать успеха донецкому шахтеру всем чемпионате пожелать успехов в Лиге чемпионов. Ну а Киевская Динамо еще раз хочу поздравить с двумя крупными победами в этом сезоне. Я присоединяюсь в том плане, что поздравлением Киевского Динамо, что они завоевали все, что можно выиграть, осталось суперкубок еще розыгрыш, надеемся, что он состоится в июле месяце. И будем ждать опять встречи этих команд. Кубке и надеемся, что команда подарит команды подарят хороший, красивый зрелищный атакующий футбол. Супер Конечно, с победой в кубке и в чемпионате. Бита вот. вовремя, вовремя приехал. Чемпион, обладатель кубка. Так, вас зараз мы бачимо. Футболістів, персонал, тренерський штаб Київського динамо керівництво клубу Олександр Шавковський. Вони ідуть за заслуженим трофеєм. Олександр Шавковський останній. Безперечно, я думаю, вся футбольна Україна приєднується до ваших привітань, до наших привітань. Навіть та частина, яка боліває за шахтар, вони сьогодні поступились, але поступились в лотереї. Серія після в пенальтів, яку завжди важко прогнозувати, завжди важко вгадувати. Единственное, вот вы про Суперкубок задали, Юрий Александрович, в контексте поведения наших сегодняшних болевальников хочется надеяться, что этот Суперкубок не пройде на нейтральном поле на Кипре, потому что у нас здесь скоро стадіонів не остается. Согласен, ну так, конечно, вести нельзя, себе нельзя, конечно, болельщикам. Это беспредел какой-то происходит и все. Отметить игроков и шахтеров. Все-таки при всем при том, что сегодня и в начале и перед матчем я сказал, что играют две сильнейшие команды. Матч кубковый он подтвердил, что команды практически равны по силам. Кто-то сегодня нету такого большого преимущества, ни у одной из команд. Володимирович, зараз ми бачимо щасливих футболістів Київського Динамо. Перед матчем доводилось читати таку фразу, що «Динамівці» більш голодні до трофеїв. Наскільки цей голод сьогодні? Ви відчули, побачили по ходу гри? Єдине, що можна сказати, знаєте, ігра може складатися як угодно. А... на табло и э, в чем говорить в чем преуспела киевская динамо по горячим следам ну, очень тяжело потому что на мой взгляд игра была абсолютно равная может быть где-то в конце киевская динамо имела несколько моментов но тем не менее сегодня были две лучшие команды украины и э, они как были лучшие в чемпионате так и остались первая команда и вторая ну, Мне тяжело сейчас анализировать потому что немножко смазано это радость киевских болельщиков Ну, тем не менше, я ще раз можу сказати, що ця перемога заслужена. заслужена. Ну, от і зараз ми підходимо до кульмінаційної частини сьогоднішнього протистояння. Кульмінація це завжди вручення трофею. Щасливою Сергій Ребров, який за рік своєї роботи на посу головного тренера Київського Динамо підняв команду четвертої сходинки турнірної таблиці чемпіонату. До... України і чемпіонства другий кубок України за останній рік отримує капітан Динамо Олександр Шавковський. І ось вона радість на обличчях тріумфаторів. Тріумфаторів, які ну, напевно, все таки заслужили цей. Рофей, так як складала серія після матчу в пенальті, не інакше як камбек це потрібно називати і можна чистою совістю називати. Трагедія для Шахтаря, не камбек, а трагедія для Шахтера. Шахтеря, тому шахтаря. Що... Знаєте, вікно кожна медаль має дві сторони. Для шахтаря це трагедія. Для Динамо це камбек. Абсолютно. Я погоджую з вами. Я погоджуюся з вами, що і так, і так можна говорити. Те, що святкувати вони вміють. Ми тільки що побачили. А віктор соколов, наш репортер, відчув на собі. Я думаю, що, э, хорошо, що... Рождается это в хорошем слове противостояние между киевским «Динамо» и «Шестера». Все-таки неинтересен чемпионат, когда одна команда имеет большое преимущество. Когда команды борются до конца вот такие матчи, конечно, и болельщик приходит на матч. Сегодня мы были свидетелем 70 тысяч практически на матче. Это говорит о том, что футбол у нас не умер. Надо поддерживать его. Он есть у нас в стране. Он есть, и есть хорошая команда, и есть хорошие футболисты. Олександр Володимирович, сьогоднішній матч пройшов десь трішки нетипово для останніх протистоянь Динамо і Шахтаря. От Хороший дух боротьби чисто спортивної боротьби на футбольному полі. Напевно, це можна відзначати. Безусловно, я ще хочу відмітити факт, що что... Факт и персону Юрия Мажаровского. Сегодня все-таки футбол прошел достаточно напряженный, много было стыков, но и тем не менее все было под контролем. Мажаровска, на мой взгляд, и финал прошел, знаете, ну не смазаны. То, что были такие стычки, ну, это так, мы привыкли уже к этому противостоянию Динамо и Шахнера. Знаете, ну Пока, Виктор, как меня не вынуждаете сказать какие-то причины, я не могу сейчас по горячим следам сказать вам, потому что и работа штаба Сергея Реброва. И сама отдача футболистов киевского Динамо. И в целом вся ситуация, которая сложилась в пользу киевского Динамо, но этой ситуации еще, правда, надо было воспользоваться. Они воспользовались. Я, э знаете, я рад, что все-таки э, в этом сезоне у нас появились две очень сильные команды. Не только доминирующие несколько лет несколько шахтеров, а еще и киевская «Динамо», которая пока...